Это тихий миллиардер, без слов, без лица, без объяснения. Только энергия, только резонанс, только код. Это не человек бренда, это бренд без человека. Он не сказал ни слова и стал почти миллиардером, потому что его карта – это не про речь и слова, она про резонанс, она про энергии, про цифровое бессознательное, про образ, который считывается телом, чувствами, а не разумом. Это Хабанелиим. Разберем его натальную карту. Как он, не имея капитала, стал фактически миллиардером, не сказав ни слова, он просто почувствовал свой планетарный поток и пошел не против себя, а в потоке. Итак, асцендент у него Водолея. Это не личность, это образ системы. Это не человек, это явление. Водолей это отвечает в натальной карте, это 11-й дом, это дом людей. Это группы, фонды. Это не человек, это явление. Это не я, это архетип. То есть коллективный знак зодиака открывает его первый дом. А это ось, я и мир. Водолей – это коллективное поле, цифровая матрица, сеть, алгоритм, будущее. Он родился вовремя, в эпоху Водолея, в эпоху рыб он был бы понят бы неправильно. Я имею в виду, не было бы той реализации, нежели в эпоху Водолея. Итак, у него в первом доме соединение южного узла. Южный узел, будет отдельное видео, потом смотрите. Южный узел – это опыт, который набран в соединении с Нептуном Водолея. То есть Нептун – это сильнейший растворитель, еще в Водолее стоит. То есть он умеет, он образ, он зеркало. Его люди чувствуют, он сенсорик сильный, потому что Нептун – это очень сильное растворение. То есть он умеет говорить телом, потому что Нептун находится в первом доме. Это карма образа. Человек уже приходил как символ, не как личность. Это не эго-личность, это энергетическая форма. Нептун в первом доме – это растворенная идентичность. Это отсутствует я в таком понимании, как я, это вот лев, знак зодиака, да? Это образ без личности, проекция людей на него. Он экран, поэтому люди не видят его, они видят в нем себя. Уран Водолея в первом доме стоит еще Уран Водолея, помимо Нептуна соединен с нисходящим узлом. Это цифровой архетип. Уран мощный, это очень сильное положение Урана Водолея, это поколения родились. Вирусное распространение, интернет-сущность, мем-алгоритм, нестандартный формат сознания. Венера еще Водолей, то есть ему нравится в первом доме любовь. Через странность, притяжение, через инаковость, симпатия через необычность, магнетизм через образ. Людей притягивает не он, а притягивает эффект, который он создает. Меркурий ретро. Он не сказал ни слова, но заработал миллиард. Меркурий ретро, то есть человек не говорящий. Ретро в рыбах в первом доме у него, это ключевая точка. Меркурий, вообще это речь, слово, коммуникация, но в его натальной карте она не является катализатором для денежного потока. Катализатором является его Марс. Сейчас мы коснемся этого. Меркурий это речь, слово, коммуникация, ретро это вовнутрь. Рыбы, у него в рыбах Меркурий, это бессловесность, символ, образ, поле. То есть у него очень сильное чувство. Он прекрасно, то есть чувствовал, что хотят люди. Итог. Он не транслирует смысл словами, он транслирует состояние. Это не мой код, это передача через образ, это язык тела, эмоции, мимика, поле, ощущения. Поэтому без слов, без объяснений, без речи, без интервью, без месседжей, без смысла, но с миллионами реакций. Второй дом у него в рыбах. Мы всегда говорили, первый управитель второго дома – это ключ к деньгам. Второй дом – это духовные материальные ценности. Рыбы, вообще Нептун, Уран и Плутон – это высшие планеты. Они обладают колоссальной энергетикой. И когда они находятся в таких ключевых позициях, и человек идет не против потока, а в потоке Нептуна, и они отвечают за второй дом, потому что многие люди не знают, когда Нептун во втором доме, чем зарабатывать на жизнь. А он четко 20 копеек лет почувствовал, чем зарабатывать ему на жизнь. Он почувствовал, хотя это было несуразным. Рыбы равно эмоции, поле, ощущения, эмпатия, бессознательно. Деньги не через продукт, деньги не через бизнес пришли, деньги не через стратегию, деньги пришли через эмоциональный резонанс. Поэтому он мем состояние, он эмоциональный вирус, он энергетический код, он коллективное чувство, потому что он свой образ продал, то есть буквально тело, свой образ свой продал за такую огромную сумму.
не вкладывая ни в копейки. Так, Солнце в рыбах у него, да, то есть планета, она тоже как управитель денег идет, да, помимо знака зодиака. Солнце в рыбах в квадрате с Хироном, с Плутоном, в 11 доме они стоят, и в квадрате с Белой Луной. Это личная идентичность его, да, это я есть финансовый поток. Он четко чувствовал, куда идти ему надо. Так, раз Плутон в 11 доме, это деньги придут через массовое влияние, через людей, это дом людей, 11 дом, через трансформацию сознания, через власть над вниманием, потому что Плутон это планета власти. Вот второй управитель, второй знак зодиака, да, дома, он показывает, как питать будет денежный ключ у человека, какой знак зодиака, какая деятельность. Конкретно у него это Марс, у него там продолжается, за рыбками всегда идет Овен. Это Марс, то есть реально мимика лица, действия, то есть это, эти все энергии, энергия действия, да, получается, подпитывала его денежный ключ. Движение мышц лица, тела, микромимика, пластика. Марс, потому что это движение. Помимо этого, Марс находится в 3 доме, там находится и Луна у него, и Юпитер. То есть Марс, Луна это эмоции, Марс движение, Телец это ощущение, Юпитер у него в Тельце. 3 дом это дом коммуникации. Язык тела как язык денег у него. Это телесная коммуникация как бизнес, это мимика как актив, это образ как валюта. Луна в соединении с Юпитером дало ему массовость и масштабность, вирусность дала, расширение дало, потому что Юпитер это планета, которая расширяет. Популярность, глобальность ему эта планета дала. И деньги, потому что Юпитер у него в Тельце. Его формула успеха – это немой образ, эмоция, коллективное бессознательное, цифровая среда и деньги. И как результат это деньги. Вот, поэтому не всегда трендовые направления приносят доход. Важно найти, какая энергия питает именно ваши заработки. Это видно в натальной карте. Ваш денежный ключ. У каждого он свой. Он может казаться несуразным, никому не нужным, странным, но именно он открывает ваш поток дохода, ваш поток денег.